Друзья, привет! На связи Дмитрий Штанденко. Ну и вот, подъехал новый контент. Сегодня у меня такая проблема, это дребезг, либо шум именно суппорта. В основном бряканье суппорта. Вот. А на кочках это особенно чувствуется. Слышите? Просто тут с левой стороны очень сильно слышно, а с правой в принципе то же самое. Попробую устранить с помощью смазки. Смазку я взял для суппортов вот такую. Так, смазка. Смазка до минус 50 до плюс 1000 градусов. Сказали, что хватит его нового суппорта. Думаю, что направляющие уже подвысохли. Либо направляющие высохли, либо бывает, что пружинка на самом, получается, где колодка, ломается и плохо прижимается. Но сейчас буду снимать колесо, смотреть и вам все показывать. Видите, какой люфт. Сейчас будем снимать колодки. Так вот, снял, смазка здесь в принципе есть. Здесь палец здесь вставлен. Колодок до хрена еще. А чё надо? Сами колодки стучат, что ли? Хер поймешь, короче. Сейчас попробую смазки добавить, выгнать воздух. Ну и дальше поездить, посмотрим, что будет. Так, вот смазочка пошла. И вставляем суппорт. Еще вопрос. Вот здесь, где колодка стоит, скобка должна стоять или нет? Просто когда я в Subaru работал, у нас тут скобки стояли. А здесь эту функцию выполняет, получается, вот эти пружинки или что? Можете рассказать, есть ли тут скобки эти или нет? Просто я в других видео, у других блогеров смотрел, что скобка именно вот здесь, не скобка, а вот здесь пластина, здесь и здесь стояла, чтобы плотно были колодки. Или тут такого нету? Так что попробуем сейчас вот подстучать от эту, чтобы она вот здесь не болталась. Может, из-за этого все. Так, вот все собрал. Не знаю, так же или нет. Да, вроде то же самое, но поездим. Может быть, получше чуть станет.
А так я ничего не знаю, что делать. Вот здесь, по идее, пластинки эти должны быть. Здесь и вот здесь. Может быть, в сервисе, когда меняли колодки, их вытащили, а обратно не поставили. А я ее не увидел. Ну и как бы я увидел, если в сервисе это все делалось. Ну а так, по сути, должно быть вот здесь пластинки. Тогда зачем вот эти пружинки нужны? Они же, получается, распирать должны. Может, на каждых моделях по-разному это все делается. Так что буду собирать и ездить и проверять. Вроде как получше стало. Буряк есть, но не такой большой, как был. Как говорится, на ходу будем проверять. Так, вторую сторону полностью то же самое все сделал. Да, особо тоже не слышно, но вроде как получше стало тоже. Также на суппорте склепки подбил, смазку в обои пальцы, как говорится, засунул. Сейчас будем ездить, проверять. Думаю, что будет все отлично. Кстати, колодки вообще не износились. Странно, ну, наверное, я там купил колодки именно не мягкие, а именно жесткие. И они, диск больше изнашивается, а колодка мало, как говорится, выработка идет. Что можете по этому поводу сказать? Просто не хотелось бы часто так диски, как говорится, менять. Вот. Будем проверять. Сейчас покатаюсь, еще запишу видео. Так. Получается, покатался сейчас. Все, тишина. Ну, посмотрим, насколько это хватит. Что я сделал конкретно? Может быть, поможет, не поможет. Надолго, ненадолго. Смазку новую забил направляющий как сверху, так и снизу. Выгнал там воздух из пыльников, чтобы мало ли, чтобы суппорт не заблокировало. Также заклепки, которые на колодках, я их подстучал, чтобы там не болтались сами пружинки. Вот, и ставил все обратно. Ну и все, сейчас тишина. Думаю, что будет все отлично. А если не будет отлично, будем уже смотреть по другой ситуации. Я имею в виду, как это можно еще сделать, чтобы суппорт не блякал. Еще меня волнует по поводу колодок, что они не изнашиваются. Видать, более жесткие там, либо твердые я взял. Но видно, что диск изнашивается. И при торможении, когда торможу, скрежет такой небольшой есть. Это сама колодка за буртик зацепляется. Как этот буртик убрать? Либо это проточку диска надо делать. Ну, либо я видел там кулибины сами делают. Диск крутится и болгаркой по краю вот этот бортик убирается просто. В комментариях напишите, кто-то этот бортик убирал, либо колодки протачивал, либо колодки... Ой, не колодки протачивал, а диск протачивал или нет. Стоит ли заморачиваться, либо так просто это ездить и все. А так погодка у нас классная. Плюс 20, наверное, уже держится. Вчера я был в штанах, сегодня в трусах. Ну не в трусах, а в этих в шортах, в футболке. И то жарко. Приходится каждый день душ применять. Ну а по работе отдельное видео здесь по Полевскому запишу.
Ладно, всем удачи. Пока. Подписываемся на канал, ставим лайк. И увидимся в следующих видео.